У меня с рождения болезнь ДЦП, я передвигаюсь с помощью инвалидной коляски. В детстве, конечно, было все гораздо проще, потому что многие физические вещи для меня делала мама. Но когда я выросла и передо мной пристал вопрос о создании семьи, я поняла, что те многие вещи, которые я ранее не делала, мне нужно все-таки научиться самой это делать. Например, готовить. В процессе изучения кулинарии я поняла, что мне процесс этот очень нравится, потому что я люблю учиться, я люблю удивлять и я люблю экспериментировать. Иногда, когда я хвастаюсь своими кулинарными шедеврами, я у людей встречаю удивленный взгляд, в котором читаются вопросы. Ты умеешь готовить? Ты сама это делаешь? Отвечаю. Я умею готовить, я делаю это сама. И вот таким процессом я хочу поделиться с вами. Итак, сегодня мы будем готовить куриные крылышки. Рецептов подобного блюда очень много, но самый популярный и самый мой любимый рецепт – это крылышки в соево-медовом соусе, который позволяет приобрести крылышкам сочную, красивую корочку. На 2 кг куриных крылышек берем 2 столовые ложки меда, 4 столовые ложки соевого соуса, 2 столовые ложки оливкового масла, 1 столовая ложка хорошего кетчупа или томатной пасты и соль по вкусу. Для начала готовим соус. Смешиваем все ингредиенты. соусом. И тщательно перемешиваем. Наши крылышки перемешаны в соусе. Теперь мы ставим в холодильник на 2 часа, чтобы хорошо замариновались соусы. Прошло 2 часа, наши крылышки замариновались в своем соусе. Но прежде чем поставить их в духовку, я хочу рассказать одну историю, которая произошла со мной. У меня газовая духовка, и я всегда боялась ею пользоваться сама. И однажды я хотела удивить своего мужа, Дома никого не было, и мне пришлось эту духовку прижигать со мной. И во время того, как я поднесла спичку газу. Огонь настолько вспыхнул, что поджег и ресницы, и брови, и немножко захватил и волосы. И этот случай э, меня научил, что нужно пользоваться каской для сварщиков. Да нет, шучу. Нужно пользоваться вот такими длинными спичками. Сейчас разогреем духовку и поставим крылышки. Ну что ж, боже помоги! Продолжаем куриные окрылышки, приблизительно минут 40 на среднем уровне. Наше блюдо готово, готовьте с удовольствием, до скорых встреч!